Александр Вербило, командир першої мотопіхотної роти 10-го окремого мотопіхотного батальйону Збройних сил України. Я 2 марта сам пришел, когда увидел репортаж из Крыма про оккупацию Крыма и понял, что эти зеленые человечки – это просто оккупация нашей страны. Я пришел добровольно в Житомирский в бедный висковый комиссариат. Я очень долго пытался еще перевестись в боевую часть, потому что я выполнял свои обязанности в военкомате и был амбилизирован в штат военкомат. Но я посчитал, что полезнее я буду все-таки на передовой. Вот, я был готов, осознанно знал, понимал, вот, куда и что. То есть, я не питал иллюзий. Вот, я их не питаю и счастлив. Я понимаю, что война это грязь, пот, кровь, потери, близких, родных. Вот. Никто не ожидал, конечно, что она приобретет такой масштаб, но, скажем так, я уже понимал, куда я иду. Я пропутешествовал по всей стране. И в первую очередь в составе 10-го батальона летом 2014 года, в июле, в июле месяце, мы выдвинули Запорожскую область, после чего, пройдя через Бердянск, Чингар, мы очень долго были под Крымом. То есть до зимы 2014 года, то есть только декабре нас вывели уже, это был, как я уже говорил, это была Ербатская стрелка, это был Чингар, это был и Херсонская область, то есть постоянно менялись места службы, то есть постоянные были передислокации, это были блокпосты, а уже в зону АТО мы попали 15 января 2015 года. Наш батальон передали 72-й бригаде, я узнал очень много прекрасных офицеров, воюющих офицеров. То есть попал, в принципе, куда хотел. Это был постоянный ноль. И вот уже второй год нахожусь со своими солдатами постоянно на нуле. Сейчас это тишина. Просто тишина. Одиночные обстрелы, стрелка дня, то есть то, к чему, в принципе, уже привыкли. Самое страшное – это артиллерийские обстрелы, системы залпового огня. То есть минометные обстрелы Они действительно хорошо действует на психику, и, соответственно, самое небезопасное. Вы были под таким обстрелом? Да. И мне даже повезло вот, в составе штурмовой группы участвовать в некоторых наступательных операциях, возглавлять десант наших ребят. То есть ходить в атаки, в оборонительных боях удачно проведено. Ну и единственное, чем я могу гордиться и горжусь, я не потерял ни одного солдата. Мы имеем сейчас нестандартные вооруженные силы. Почему? Потому что люди в возрастном, скажем так, периоде 21 года до 63, это я называю, как, как были, это состоявшиеся люди. Это не 18-летние срочники, которые пришли, из которых можно что-то лепить. Это бизнесмены, это врачи, это строители, это совершенно разные люди, причем с разных социальных групп, разные по развитию. То есть, и из них многие опытнее своих командиров. Поэтому с людьми довольно-таки сложно. Вот. Но опять же, если они видят в тебе командира, если они, если они хотят жить, они могут выполнять то, что ты им скажешь, будут учиться. То есть мне повезло с людьми. Понимаете, дело в том, что у нас люди с легкостью, как сказал мой командир бригады, с легкостью руководят бригадами, вот, но при этом не могут почистить свой автомат. Для того, чтобы принимать какие-то действия, надо было анализировать ситуацию. Да, наверное, можно было. Да, наверное, можно было сберечь эти бригады уничтоженные, не бросать их, а зайти в города, прикрыться местными жителями, просто разогнать и уже удерживать города. Да, наверное, много было допущено ошибок, но каждый должен, скажем так выполнять свою работу. То есть я пытаюсь это объяснить солдатам, объяснить командиру не Вот это вот твои восемь человек. Вот, и ты командуешь ими. Вот командир взвода, вот, у меня там своих 30 человек. Вот я там командир, вот, у меня там своих там, 120 человек. И все. То есть есть своя узкопоставленная задача. Самый тяжелый для меня был момент, это когда нам пришлось выходить со своих позиций. И я строил колонну и двигался колонной. Я знал, что мы идем в зоне поражения артиллерии. Вот. я считал секунды, чтобы всех оттуда вывести, потому что это было самое уязвимое. То есть, когда мы в земле, когда мы зарыты, когда мы рассредоточены, мы, в принципе, не уязвимы. А когда собирается колонна на выход, и она идет в зоне обстрела, это был самый... То есть, не атаки. Атака, она не страшна тем, ты уже морально настроен. Бой оборонительный я, соответственно обстреливать то есть у тебя уже нет варианта вот честно когда мы выходили с по сторонатовки наверное был для меня самый тяжелый моральный момент когда со мной выходило почти 150 человек и мне надо было организовать это все чтобы выйти из зоны обстрела как раз когда мы покинули и нас заменили то есть была атака со стороны новоласпы мы думаем, что это банальность и поговорки, кто не хочет кормить свою армию, будет кормить чужую, все изречения великих людей для нас почему-то не являются каким-то уроком. А вот еще 5-6 лет, да еще в принципе 3 года назад вот обычная масса населения ходила и плевала в сторону военных. Вот, это дармоеды, они там ничего не делают, квартиры получают, там через 20 лет идут на пенсию. Вот. И что в результате? В результате, когда армия понадобилась, ее не оказалось. Вы знаете, у меня жена из Донецка. Она из оккупированного Снежного. Вот у нее есть родственники там, мало того, я работал от представительства Донецка. То есть учились в Харькове. То есть много ребят было из Донецка. Конечно, мы общались с людьми, с самими сепаратистами. Я мне не о чем с ними говорить. То есть люди, которые взяли в руки оружие убивая своих, своих граждан для меня являются преступниками. А, вот. а с людьми, которые там живут, конечно, мы общаемся с местными, общаемся с друзьями, товарищами, то с людьми, которые приезжают оттуда. Человек, который уже убежден в своих каких-то тезисах, переубедить его уже невозможно. Вот можно зародить в нем сомнения, и вот телевидение как раз может это сомнение через сомнение заложить, а потом, используя, скажем так, информационные технологии, воздействовать на его мозг. Но это надо делать с детства. Патриоты воспитываются с первых шагов, вот они в возрасте 50-60 лет. Я сильно удивлен, что Украина все-таки создала армию, способную нанести потери любому агрессору довольно ощутимо то есть мы стали намного сильнее на порядке. Хотя в армии громадное количество недостатков, их можно перечислять, ни программ не хватит ничего. То есть есть должны собираться офицеров, в чьих то полномочиях, то есть решать, вырабатывать, то есть какие-то технологии, громадное количество недостатков, но опять же мы не можем изменить погоду. Но вот создание украинской армии меня удивило. Я хочу быть причастен, поэтому, наверное, я до сих пор не демобилизовался. Я хочу быть причастен к созданию современного, боеспособного, в первую очередь, мотивированного войска. Для вас перемога. Что Ну Когда-то я пошутил, жена у меня спросила, когда ты вернешься домой. Я говорю, когда на Красной площади мы пожарим медведя на костре из балавайка вот для меня это, наверное, перемога. А на самом деле, я думаю, когда перестанут раздаваться звуки стрельбы артиллерии на моей родине от Ялты до Снежного, я специально назвал две крайних оккупированных точки, тогда, наверное, для меня моя война закончится.